Здравствуй, Кузя! Привет, Ляля! Здравствуйте, ребята! Привет, привет! Кузя, что ты делаешь? Мороженое ем. Подожди-ка, ты все это съел? Да, и вот еще у меня есть. Нельзя же так много! Почему нельзя? Берем лист зеленой бумаги и отрезаем полосочки. Нам понадобится 4 небольших полоски. Ширина примерно сантиметр-полтора.
ручки. И четвертая полосочка. Нам их нужно будет наклеить вот так. На верхнюю часть страниц листа и на нижнюю часть. Вот так. Лишний клей убираем. И хорошенечко разламываем. Следующую намазываем. Хорошенечко так, немножечко у нас получилось. Сделаем поровнее. Также делаем вторым листом. Хорошо приклеиваем края. Так, лишний клей убираем. И осталась последняя полосочка. Намазываем клей. И приклеиваем. Теперь берем черный фломастер и рисуем зернышки. Вот такой у нас получается рисунок. Вот такие у нас получились два листочка. Теперь мы должны берем один листочек, поворачиваем его вот так, и теперь нам нужно сложить его веером. Загиб делаем примерно такой ширины, как наша палочка. Вот так. Горбушка получилась. То же самое делаем со вторым листочком. Обратите внимание, зеленые полосочки должны быть слева и справа от вас. Нам нужно каждую из них сложить пополам. Вот
прикладываем два, две детали вместе. И нам нужно сейчас склеить. Но перед тем, как мы будем склеивать, мы возьмем с вами ниточку и перевяжем. Завязываем узелочком. Теперь склеим детали. И вот эти уже. Хорошенько прижимаем, даем немножечко отстать. Так же склеим остальные части. Можно сделать вот так. Чуть посильнее прижать. И также складываем. Вот так у нас получилось. Теперь вот на эти части нам нужно будет приклеить палочки. Мы будем приклеивать их на одну сторону скотча. Еще нам не хватает. Еще отрезаем полосочку. Вот так вот у нас получилось. То же самое делаем с обратной стороны. Последний кусочек скотча приклеиваем. Вот так. Теперь нам нужно будет вместе с вами снять защитную ленту и приклеить. Так. Наклеиваем палочку. И хорошенечко прижимаем. Ой, стороной. Внимание. Наклеиваем так, чтобы у нас вот. Вот так. Теперь то же самое.
ящик наклеим. И приклеиваем палочку. Так, чтобы у нас тоже немножко кончик. Где-то не очень хорошо склеилось, нужно еще подклеить. Проверяем, как у нас приклеились швы и немножечко подправляем так. Домовенок Кузя, Лялечка, посмотрите, вот такой веер у нас с вами получился. Держите. Ой, спасибо, тетя Ань, спасибо, тетя Анечка. Какой красивый веер. А как им махать надо? Вот так. А, вот так, как хорошо. А почему? Почему это веер? И почему им так махать надо? Почему вот так получается, а на меня все дует? Слушай, Кузенька, веер – это складное опахало для создания потоков воздуха, обвивающего лицо, шею, плечи. Чувствуешь, как хорошо? Ой, как хорошо! Ну, это же, наверное, только для девочек опахало. Ну что ты! В древние времена опахало делали из шкур животных, из перьев птиц, из листьев крупных растений. Ими отгоняли насекомых или же раздували костер. Да ты что, вот так? Да-да-да, именно так. А в Японии есть традиционные танцы, в которых танцуют с веерами и мужчины, и женщины. О, и мужчины танцуют. Конечно. А еще японские воины веер использовали как оружие. Тогда я буду Кузимото! Да, верно. В древнем Египте веер был символом счастья. Им владели фараоны. При дворе фараона была даже почетная должность – носитель веера. Все, я понял. Я буду фараон Кузьма Веды, а ты будешь моим носителем веера. Давай, можешь им веер. Ну как, Лялечек, Кузенька, нет? Очень, особенно когда я знаю, что я фараон. Ой, как хорошо, как здорово. Но все, теперь совсем не жарко. Фу, вообще не жарко, совершенно не жарко. А теперь у меня очень поднялось настроение, и я хочу танцевать. Ну, давай, вместе с нашими ребятами весело потанцуем. Давай! Вот так. Ля, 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 ля. Мы любим сказки. Лялечка, а где мой волшебный сундучок?
посчитаем до трех и откроем наш волшебный сундучок. Готова? Давно мы с вами не встречались. Сегодня кукольный театр «Жили-были» снова пришел к вам в гости. Сегодня я покажу вам сказку русскую народную «Кот, петух и лиса». За дровами печку нечем нам топить. В доме ты теперь хозяин, будешь дом наш сторожить. Ухожу я ненадолго, не скучай, не унывай, ни лисе, ни злому волку, никому не открывай. Ко-ко-ко, возвращайся поскорее, страшно дома одному, не волнуйся, нашу дверь я не открою никому. Как в избушке у опушки петушок живет и кот Васька днем печет ватрушки, Петя песенки поет. Мяу, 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 мур-мур-мур, мур-мур. Обожаю, обожаю на обед готовить кур. Вот и славно, вот и славно, хорошо наш кот поет. И не знает, и не знает, что лиса уже идет. Тук-тук-тук, гостей встречайте. Еле дом я ваш нашла. Вася, Петя, открывайте. В гости к вам лиса пришла. О-о-о, что-то не припоминаю, чтоб тебя я в гости звал. Как же, Вася к чаю. Мне вчера прийти сказал. Так ведь он ушел недавно и велел не открывать. Ко-ко-ко-ко. Вот и ладно, вот и славно. Будем вместе Васю ждать. Петя, Петя, петушок, золотистый гребешок, выгляни в окошко, дам тебе горошка. Мутеска, юнохвостая воровка, я когтистой лапой бок твой исцарапаю. Что ж ты мой наказ нарушил, и пока я был в лесу, друга Васю не послушал, и домой пустил лису. Ко-ко-ко, не пускал я в дом злодейку, только выглянул в окно, она как хвост. За шейку, ко-ко-ко. То это Петя и оно. Из тебя, попомни слово, пух и перья полетят, и плутовка блюдом новым станет путчивать лися. Не выглядывай в окошко и с лисой не говори, в лес пойду. Давай, Лукошка, хорошенько дверь запри. Золотистый гребешок, выгляни в окошко, дам тебе горошку. Для тебя лисичка принесла пшенички. Эй, Петя, Петя, петушок, золотистый гребешок, выгляни в окошко, ну хоть на немножко. Нет, меня ты не обманешь. Про тебя мне кот сказал, что жарить меня не станешь.
съешь и все. Какой нахал! Ну зачем тебе мне кушать? Моему ты сердцу мил. Петя, так это не слушай. Он не правду говорил. Плутовка, длиннохвостая воровка. Вот тебе отомщу, скоро я с тебя спущу. Не говорил ли я тебе, как ну не подходи. Не будь врагом ты сам себе. Закрылся и сиди, не верь лисе. Она хитра, ты с ней не говори. И от нее не жди добра. Ну, Петенька, смотри. Я собираюсь далеко, в село купить зерна. Держись, хоть это нелегко, подальше от окна. Петя, Петя, петушок, золотистый гребешок. Масляная головушка, шелковая бородушка, выгляни в окошко, дам тебе горошку. Для тебя лисичка принесла пшенички. На крылечко выходи, на гостинцы погляди. Эй! Эй! Нет, меня ты не обманешь. Знаю я, как ты хитра. Говорить с тобой станешь, а ты хочешь? И со двора ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ах, я молчу, мой милый Петя. Ах, я жертва клеветы. Ты милее всех на свете, и дороже всех мне ты. Если б съесть тебя хотела, как тебя пугает кот, то давным-давно бы съела. Ты живой? Ко-ко-ко-ко, живой. Ну вот. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Несет меня лиса, за дремучие леса, за гору высокую, за реку широкую. Вася, где ты? Отвечай, друг сердечный, получай кому-какому. Что, не слышит тебя кот? Провела вас ловко. Никогда он не придет. Отпусти, лутовка! Провела вас ловко. Петя, выходи, да в корзинку погляди, до краев она полна золотистого зерна. Ох, плутовка утащила, сердце чуяло мое. Петя, ну зачем, друг милый, ты послушался ее? Мяу. Юкумы, да небес хоромы, знаем, знаем точно мы, что лисовья дома. У нее, детки однолетки, у нее, просто чудо, детки. Кто тут сладко так поет? Кто наш домик хвалит? Пусть он в гости к нам зайдет, песней позабавит. Ну-ка, дочка, посмотри. Кто там на опушке? И его уговори песню спеть в избушке. У лисов юкумы, да небес хоромы, знаем точно мы, что лисовья дома. У нее детки однолетки,
У нее-то, у нее просто чудо, детки. Ах, как славно он поет, как наш домик хвалит. Пусть он в гости к нам зайдет, песни позабавит. Где же чучелка? Куда дочка запропала? Тёма, ты сходи туда. Я кому сказала? У лиса филку мы, до небес хоромы. Знаем, знаем точно мы, что лиса все дома. Я песни без ума, устаю едва ли. Ладно уж, пойду сама. Вот и я. Не ждали? Ах, разбойник, как злодей! Хуже нет на свете. Отпусти моих детей. Отдавай мне Петю. А не то твоих лисят я не пожалею. Мама, я не виновата. Выручай скорее. Ладно, только отпусти чучелку и Тему. Эх, обед. Прощай, прости. Не ногой из дома. Никогда рыжей не поверю. От нее я навсегда все закрою двери. Пусть сулит лиса зерна, золотые горы. Да, теперь уже она к нам придет не скоро. Лучше прежнего с тобой заживем мы, Петя. Ты, Василий, кот герой, лучший друг на свете. А вот и тетя Вика. Ой, это тетя Вика? Привет, привет.
машину. Ого, вот там машина. Ну поехали. Поехали? Поехали. Достаточно.